Что касается невиационных доходов. В первую очередь, невиационные доходы в области государственных предприятий, таких как аэропорт Борисполь, связаны с формой собственности этого предприятия. Мы не можем эффективно регулировать наши доходы, потому что за аренду отвечает фонд госимущества, и стоимость этой аренды мы не регулируем, и она далеко не рыночная и не дает возможность привязки этой аренды к производительности аэропорта, то есть к пассажиропотоку. А доходы наших арендаторов зависят именно от этого. И, конечно же, мы однозначно понимаем, что аэропорт Борисполь – это предприятие стратегического значения для государства. И здесь может быть только единственное решение – его корпоратизация со 100% акций в государственной собственности и без возможности их отчуждать. Поэтому вот эти вопросы, они, конечно же, должны быть направлены Министерством транспорта в Верховную Раду для дальнейшего продвижения таких глобальных транспортных проблем всей Украины. И они, в свою очередь, тогда отразятся и на развитии авиации. Спасибо.